Благодарю за донатик. Ебутся, как то два клоуна в жопу молчат спустя час. Один спрашивает, болеешь, браза? Второй молча меняет позу и пишет на листочке, не отвлекайся. Благодарю за донатик. Заткнись нахуй. Лёшу Гончарова. Слабость. Ебать, четыре, блядь, споры, сука. Лепестки лезут, блядь, из всех щелей. Я кинарий, блядь, управляю природой. Растения, блядь, взовитесь за мной, ага. Я кинарий, мне похуй. Я кинарий, пробуждаю пеньков. Хули смайлики свои шлёшь. Пошёл нахуй, блядь, отсюда, мразота. Смотрю за донатик. Загадка. Кто собирает жабок на Элидане? А? Подсказка. На голова члена начинается. На долбоёб оканчивается. Бля. Читаю, блядь, телегу шаверму. Мечты должны сбываться. И там, блядь, картинка «За рулем ест шаверму». И следующий пост. Мужики без вечерней фифы подустал, плюс живот пиздец болит. Ебать, идиот. Но никто не сомневался, что вечерней фифы не будет. Так сказать, держит планку, как всегда, говно. Блять, что это за стол у Собчак? Ёбаный свет. Не, ну чел вообще не отдупляет. Смотрю тебя. Спокойной, уверенной, жестко ебешь. Красава. Жестко, уверенно, царапаю, блядь. Я рысь, блядь. Ночью такая темная, блядь. Иду, смотрю сквозь кустики. Благодарю за донатик. Озвучка стрима, карта, блядь, бермо. А ну где токены, сука, обещалась, но его шансики, его, да не, ну тут пизда. Минус, мать. Все не хочу, похуй ригаю. Я царапка, блядь, я царапаюсь, блядь. Очень больно. Глаза, блядь, выцарапываю, сука, кошка, блядь, тигр. Победа! Браво!
Благодарю за донати. Стас сосват, свина, брыган, пуч, волосатая жопа, человек, который срал на диету и бугамбургер, как тебя только не назовут. Кстати, бургер вкусный был. Самое главное, не в бомбочку. Я матерей ебал, блядь, разраба, чё за хуйня, блядь. Заебали, блядь. Уверу в свет, обуздай свою ярость. Мэтью Бал никнейм, блять. Типа поняли? Мэтью Белл. Ну, мать ебал, короче, просто новородие. Просто народие, блядь, просто новородие идет. Стоп, Лизики, стон. Первое место твое. Это надо отметить. Бля. Благодарю за донатик. Ебались как то два клоуна, и один другому говорит: «Слышь, а ты че молчишь?» А второй написал: «Молчу, так как болею».